Здравствуйте, меня зовут Аконишникова Екатерина, я врач-терапевт. Я представляю сервис «Киоск фармацевта» платформы Фармеду. «Киоск фармацевта» — это бесплатная онлайн-консультация по лекарственным средствам. Сегодня я вещаю из ретро-гостиной. А все потому, что наша тема стара как мир. Это кашель и как с ним эффективно бороться. Кто же из нас не испытывал кашля? Наверное, нет таких людей. Итак, для того, чтобы понять, как эффективно справиться с кашлем, нужно знать, какой возник кашель. Первое – это продуктивный кашель, при котором мокрота отделяется легко, после кашля наступает облегчение. Вторая группа – это малопродуктивный кашель, при котором для того, чтобы отхаркивать мокроту, нужно напрягаться, возникает приступообразный кашель. Мокроты зачастую не так много, и она густая. Третий вид кашля, самый неприятный, это сухой кашель, когда мокроты вообще не отделяется или ее совсем мало. Приступообразный, может возникать одышка, слезы из глаз, ощущение першения в горле, невозможности вдохнуть полной грудью. При нем, конечно, другая тактика лечения. Опять же, хочу вас направить к предыдущим видео про кашель, именно о причинах возникновения кашля, потому что сухой кашель может быть не совсем связан с бронхолегочной системой. Итак, чем же мы лечим? Продуктивный кашель можно назначать как растительные препараты, так и ацетилцистеин, карбоцистеин очень хорошо помогает при этом кашле. Но оговорюсь, что не более 7 дней и не превышать дозу этих препаратов. Комбинировать растительные и ацетилцистеин препараты также я не рекомендую, потому что возникает такая ситуация, когда мокрота становится очень жидкой, и ее уже тяжело откашлять. Она просто не выходит из легких. Тогда может возникнуть сухой кашель при условии того, что мокрота остается в легких. Следующий вид кашля – малопродуктивный кашель. Здесь рекомендуется разжижать мокроту для того, чтобы ее эффективно эвакуировать. Для этого можно назначать ацетилцистеин через небулайзер. Небулайзер – это такой аппарат, ингаляционный аппарат, который более эффективно проводит лекарственное вещество в легкие. И сухой кашель. Как раз при сухом кашле возможно назначение противокашлевых препаратов, но, конечно же, по рецепту. Сейчас все противокашлевые препараты по рецепту врача назначаются и продаются, потому что надо разбираться с причинами этого кашля. На продуктивный и малопродуктивный кашель противокашлевые препараты не показаны, потому что это равносильно с тем, что мы запираем мокроту внутри легких. Это может вызвать воспалительные процессы в легких, хронические заболевания. Никому из нас такого не нужно. Поэтому мокроту обязательно надо откашлять. Это основные моменты, которые я хотела рассказать о назначении препаратов от кашля. Надеюсь, было интересно. Большое спасибо за то, что ставите лайки, подписывайтесь на наш канал. И до новых встреч в киоске фармацевта.